Важное событие до конца июля. Давайте посмотрим, что вас ждет. Здесь может быть поездка, также какие-то важные новости от мужчины, от некого короля кубков. Вы знаете, здесь может быть в прямом смысле признание вам в чувствах. Тут же у нас король жезлов нарисовался. Тут два мужчины, что ли? Да, вполне себе возможно, что идет здесь битва титанов. Не обращайте внимания, что у нас король жезлов женщина, потому что все-таки речь идет о том, что некий король жезлов хочет отстоять свою роль в вашей жизни. Также я вижу, что вы здесь можете быть против каких-то ухаживаний, чувств со стороны кого-то. Возможно, мужчина здесь женат, и вы блокируете его. Считайте, что это бездуховно. Вы за семью.